Оглядаючи своїх пацієнтів із, здавалось би, ну дуже різними проблемами, часто мені доводиться ставити однаковий діагноз гельмінтоз. А от яким чином наш домашній улюбленець може заразитися паразитами, дізнаємося у наступному сюжеті. Порода Эпаньел Бретон. Это французская порода. Это самая маленькая легалая континентальная. Собака пользуется и спросом и популярностью. Как для городских охотников очень удобная собака своими размерами. Лично я не охотником щенков не продаю. Тоска. мені ну, сім років. Я належу до стародавнього французької породи, найменших лягавих собак і паніо бретон В Україні ми з'явилися не так давно, і де справжніх французів тут ще небагато. Я одна із найвідоміших і заслуженіших бретонів в Україні. Щороку беру участь у міжнародних виставках і часто посідаю призові місця. А ще я справжня мати героїня. У мене 25 дітей. А зараз я вигодовую Восьма роліків. Усі мої дітки, справжня гордість для матусі. Серед них багато титулованих чемпіонів та відмінних писливців. Пригласили доктора, щоб осмотрел маму щенков і саміх Все Всі нормально вони розвиваються. пойдем, Пошли. Пойдем, малявка. Ого. Да, вот такое хозяйство. Хорошо. Ну, рассказывай. Ну, восемь щенков. Ты же видишь, до какого состояния они довели собаку. А ну, иди сюда. Иди, моя куколька такая. Моя девочка такая. Да, так их выкормить. Не просто так, ну что-то она чересчур попадает. Или она всегда так, когда щенков у него первый помет был 9, то тоже такая тоже была. такая? Как бы, Зачем ты меня вызвал? Посмотреть, все Хорошо. ли нормально, все ли в порядке. Я их листогонил, прививку вот сейчас на днях буду делать. Возраст уже полтора месяца, скоро вроде как раздавать уже нужно. Глазки открывались вовремя. Да. У почки зарастали хорошо. Все прекрасно. Все, все прекрасно. А, ты говоришь, будешь вакци... вакцинировать. дерминизации прошли. А, будешь отдавать уже вакцинированных? Или как? Э -э как получится? Ну, пока... одну привилку, так это точно буду делать. Авто вторую уже под вопросом. Несколько таких поучительных моментов насчет хозяева будущего. Большинство хозяевов понятия не имеют, что дальше с собаками делать. Я думаю, ты за сколько лет э, кинологии с этим сталкивался неоднократно. Вакцинация должна быть качественна, питание должно быть полноценное. Насчет дегельматизации у щенков. А хозяевам расскажешь о том, что щенки когда вырастают, да, взрослые собаки, они э, имеют шанс заразиться глистами в любой момент. В одном из э, областных городов нашей страны сделали очень хорошее исследование. Количество э, яиц-паразитов на территории вот всего города. Так вот, было выяснено, что на, в среднем на метр квадратный города Приходится 80 яиц только от тут только один вид гельминта. Сегодняшняя тема лекции – это то, каким образом наши домашние любимцы заражаются гельминтами. Существует два принципиальных направления. Первое направление – это когда гельмин, живя, ну скажем, так, в кишечнике собаки, выделяет яичко которая попадает в окружающую среду, там инкубируется, то есть проходит какой-то период, чтобы оно созрело, и это же яйцо заглатывает та же собачка или другая, похожая на нее. Да? Второй вид, способ передачи заражения, гельминты могут передаваться от животного к животному лоха, комарами, оводами, муравьями, улитками. Заразиться э, собаке или кошке, на, находясь даже в доме, в квартире, никогда на улицу не выходя, можно просто на раз, два, три. Мы вышли на улицу, зашли в дом. У нас на э, обуви грязь, в котором находится яич. Через окно залетел комар, укусил собачку, заразил ее, скажем, верофилариозом. В принципе, я все, что хотел, тебе рассказал. Я тебе прошу, вот, ты, сучки, чуть-чуть больше внимания удели. Но мне ее жалко по человеку. да. буду да. Да. И обязательно прогони гельминтов. Хорошо? Я тебе сейчас дам препараты. В принципе, дозировка достаточно хорошо описана в, в аннотации. Все Будьте здоровы, живите богато. Спасибо. Спасибо.